Всем привет! Сегодня у нас работа связана с полами. Нужно будет произвести демонтаж линолеума, плинтусов и затем устранить скрип досок пола, так как почти каждый шаг дается со скрипом. Приступим. Работа закипела, мы демонтировали линолеум, прицепом сняли ДВП, чтобы добраться до наших досок. Оголили мы доски и были неприятно удивлены тем, что эти доски превратились в труху. Вот. Кое-как они держались, пол прогинался. ДВП решала эту проблему, чуть-чуть, совсем немного. Вот, вовремя начали ремонт. И обсудив данную проблему, решено было избавиться от скрипа, демонтировать полы и залить просто ровненькую стяжку. Вот. Вот так бывает. По какой причине нам рассказали, что когда-то давно эта квартира была затоплена. Вода была выше уровня пола, затопила из-за того, что прорвала трубу. Вот. И бывшие жильцы, которые перенесли этот потоп, просто сверху набили ДВП. ДВП перед тем, как продали эту квартиру. Изъянов сразу видно не было. Потом в течение непродолжительного времени все начало постепенно вылазить. Сильные скрипы, невероятный прогиб досок под ногами. Вот такой вот незапланированный подвох случился в этой квартире. Хотели избавиться от скрипа, а будем избавляться от досок, но соответственно и от скрипов. После того, как зальется стяжка ровненькая, гладкая. Вот. Не прошло и полгода, вместо деревянных полов у нас залита ровненькая гладкая стяжка. Полы были демонтированы, так как не подлежали реставрации, напрочь сгнили. Поэтому иногда, конечно, не будет лишним заглянуть под ДВП. Можно, конечно, наткнуться на сюрприз. Осталось постелить линолеум, кинуть плинтуса, и эпопея с полами завершена. Наш пол готов. Вот результат, который мы видим. Все было выровнено по уровню, в одной плоскости. Постелен линолеум. Вот такая вот работа была проделана. Я с вами прощаюсь. Всего доброго. Пока.